Момент, удар, нет передачи И можно бить по пустым воротам Украинская сборная открывает счет Здорово сыграл в этой ситуации Андрей Воронин Смотрите, как сыграл Воронин На подключающегося Полиста В атаку сделал передачу Сейчас мы на повторе попробуем разобраться, кто же это был Шевченко Так проследил Олег... Украина, впрочем, неплохо смотрится по-прежнему Еще один удар, и еще один мяч Сетки ворот, Гусев Вбивает второй в начале седьмой минуты Вот это начало! Вот это что творится! Два удара из-за предела штрафной площади И два мяча в сетки ворот Артура Боруца. В самом начале игры Но здесь, наверное, трудно винить футболистов сборной Польши Хотя, хотя, вы знаете, вот здесь...

Арсенал. Первая атака и мяч в сетке ворот. Фантастическое начало, которое вряд ли кто-то мог... Мне кажется, я такие голы уже видел в исполнении украинской команды. Это вот такой фирменный стиль. Когда играет... Первый... Рвется в штрафную рыку, Опасно. Можно забивать. Туда передача. Это была Шевченко. 3-0. Именно с Воронином интересно. Обнимаемся сейчас Олег Вахим. Посмотрите, как здорово Шевченко этот мяч провел. Если ему не дадут метал лучшего игрока планеты в этом году, это будет бандитизм и воровство. Вот, что я вам хочу сказать. Кроплянка под левую ногу, подача еще одна. Ханданович неубедительно играет Ермоленко. На собаке. красавец! Красавец! Бросок во вратарскую, но, конечно, вратарь такого уровня, как Самир Ханданович, не должен так неряшить своих владений, потому что

شوف هنا الكورة ملعوبة من جوسيف الى يال مولينكو والتأخر بقى هنا تأخر تأخر في التحرك ميلبرج ادي ميلبرج مدافع اولمبياكوس بطل الدوري اليوناني 45-та хвилина Андрей Шевченко скорочує рахунок. Браман всіх трішечки заспокоїв. Давайте ще раз подивимося, як він бездоганно закрытый м'яч. І грубо тут же помилився. Якийсь приятний результат. Чорногорці своїми тілами закривають ворота. Ще один хороший пас у штрафний майданчик. Ну і що тут? Гол! Гол! В самую паутину! Да! Ну что же, может, действительно, вот эта арена будет счастливой для украинцев. Надеюсь, что не только для украинцев, но и для нас. Атака сберной Украины. Коноплянка пробьё правую. пробывай Атаку своєї команди. Шедевральний удар Євгена Конопленки Фірмовий його. Фінт, рух, удар зміщенням до центру, удар з правої ноги. Луся, справа, готовий. Перебро точно готовий. І удар по погода. Сам не вірив, що він забив. Ви подивіться, Суммичук, на ребро, ніхто суперник його не зустрічає. На ребро, подивіться. Як. Фа! Як колись, старі доби пішли за Динамо, лише та й багато в